Автомобиль Toyota Avensis. На нем мы будем ремонтировать катализатор. Блок управления двигателя снимается с автомобиля, вскрывается, подключается к компьютеру и в него заливается прошивка под нормы Евро-2, исключая из работы второй лямбда-зонд. Демонтируем корпус кат-коллектора с автомобиля. Вот мы видим, катализатор демонтирован. Можно приступать к его ремонту. В корпусах катализатора вырезаем монтажные окна, удаляем керамику. Вовнутрь вставляем блоки из нержавеющей сетки. Делается это для подпора газов и для того, чтобы глушитель работал тише. Завариваем корпус катализатора электросваркой. Катализатор полностью отремонтирован и кат-коллектор готов к установке на автомобиль. Устанавливаем корпус кат-коллектора. Снизу устанавливается уплотнительное кольцо и закручиваются болты с пружинами. Сверху прикручиваем кат-коллектор к головке блока. Катализатор отремонтирован, все детали установлены, машина готова.